устали исправляться. Просто устали исправляться. Пастор постоянно говорит, покайтесь. Люди уже не знают, в чем каяться. Они уже покаялись за всех, за соседей, за щеночков, за котенков, за всех. В округе уже покаялись, уже везде покаялись. А пастор смотрит, смиряйтесь, теперь смиряться. Что делать? Свидетельствует нам и Дух Святой, ибо сказано, вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь. Вложу законы мои в сердца их и в мысли их напишу их. Будьте очень внимательны. Кто здесь говорит, я вложу завет? Саша Соловьев, проповедник благодати, какой-то апостол, какой-то там человек, который встал и объявил вот так правильно. Здесь написано, говорит, вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь. И Саша Соловьеву сразу вопрос задает, так что теперь можно грешить? Нет, так мы умерли для греха. Ты пришел, Бог посмотрел на тебя, кто это? Я ветеран боев за праведность, отчаянно борящийся за грехом, я победивший грех, я солдат, я там капитан, я апостол, я пророк. Межгалактический. Понимаете, когда ты попадаешь в это состояние присутствия Божьего, ты начинаешь вдруг понимать и осознавать все, что происходит. Ну, то есть ты можешь услышать чего-то, или увидеть, или понять чего-то. Но самое важное, поймите, ни одного меня держит Бог за руку. То есть, как бы с каждым из вас происходит та же история. Он держит тебя за руку, ты для него дитя. Это не в смысле ты дитя по возрасту, это в смысле ты для него дитя. Он тебя хранит как ребенка, которого любит, которого обожает. Он счастлив от того, что ты есть у него. И это счастье, оно во всем, поняли? Оно во всем. Оно в воздухе, оно в дыхании, оно в этих цветах. Значит, ты просто переполняешь себя счастьем. И все, ты живешь, и ты реально понимаешь, что он точно так же счастлив. И я вам хочу сказать, я же себя знаю. Но меня он видит не так, как я себя знаю, там, со всеми своими там, заморочками и так далее. Он видит меня как дитя, которое нуждается в том, чтобы всегда держали за руку, знаете. И это хорошее такое ощущение. Я совсем недолго это переживал, но это здорово. И сегодня на собрании я видел вот эти капли помазания, которые кто-то там пробирку эту над собой поднял, там, вымокнул в себя там последнее. А себя видел, как в душ, который залазит, так интересно, потому что не течет просто вода, а течет прям елей, ты это видишь, он такой густой. Ты туда голову раз, потом да что ж голову, надо всему всовываться туда. И вот эти моменты, то есть они существуют. Почему? Потому что я вам хочу сказать, есть одна штуковина в жизни каждого из нас. Это желание. Если у тебя есть желание узнать Бога и быть к Нему близко, то Он начнет открываться тебе. Когда у тебя есть желание приближаться к Нему настолько близко, насколько только возможно, и это тебя начинает захватывать, не сразу это происходит, не сразу. Я себя заставлял раньше. Я хочу познать Тебя, Господь. Я говорил здесь правильные слова. Но сегодня я понимаю, то есть как бы эти правильные слова вызвали определенное действие в духовном мире. И это превратилось от правильных слов просто в желание. Понимаете, быть в Его присутствии, быть в Его славе. Быть во всем том, в чем Он участвует. Ну, я думаю, что в ближайшие недели я еще интересные вещи с вами поделюсь. Просто я сейчас начну сейчас рассказывать обо всем. Но я хочу, чтобы ты знал, то есть как бы Бог невероятно обожает тебя. Он любит тебя. Ты с Ним одно. Ты просто с Ним один, как один, понимаете? И то, что ты делаешь доброе, это то же самое, что Отец делает доброе. Понимаете? То есть он никогда не пустает. Иисус говорил тебе, смотри, Иисус говорил, что я делаю то, что делает Отец. Ты сейчас во Христе, ты делаешь то, что делаешь Отец. Понимаете? Ты делаешь точно так же, как делает Отец. Ты кушать варишь, ты варишь ее, как варил бы ее Отец. И так далее, и тому подобное. Понятно, мы грех сейчас откидываем все там. Что ты хочешь сказать, что Отец грешит? Там, ну, если у вас такая мысль возникла. Нет, Он не грешит. Он не грешит. Поэтому, если ты делаешь это неправильные вещи, ты делаешь это без Отца, но в Его присутствии. Поэтому Он может все исправить и поменять твою жизнь. Хорошо, я хочу сегодня поговорить с вами и порассуждать, и прям место Писания прочитать, где Бог говорит, давай рассудим вообще как бы обо всем. Давайте порассуждаем сегодня. Реально, приходим мы к Богу, получим ли мы ответ или не получим. Давайте приведем свою жизнь в соответствии с Писанием, с Евангелием, а не с тем пониманием, которое есть у людей. Даже если эти люди очень умно выглядят и очень правильно говорят с нашей точки зрения, мы должны сосредоточиться на Евангелии, на Иисусе Христе.
Понимаете, то есть как бы все, что произошло на кресте, все, что произошло в Гефсиманском саду, все, что произошло там на камне, где его избивали, и каждая рана его кричала о том, что ты будешь исцелен. Когда он принял на себя весь грех мира, когда он принял все на себя проклятия, когда все эти проклятия, и он вместе с этими проклятиями был опущен в ад, где все это умерло, а он был свободен. И когда он вышел из могилы, это то же самое, что вышел ты с ним из могилы, если поверил в него. И как Иисус, так и ты в этом мире. Как сейчас Иисус, так и ты сейчас в этом мире. Так написано в Писании. Но мы часто себя сводим к вот этому состоянию плоти. Мы думаем как плоть, мы поступаем как плоть. Мы вот с Пашей недавно разговаривали, и вот все, что наш мозг воспринять не может, мы это отметаем. Это не наше. Понимаете? Ну, а представьте люди, которые пишут фантастические романы. То есть их мозг вообще работает вообще по-другому. Он это не отметает. А вот у нас все понятно. То есть, нам как-то все ясно, то есть, по Господу. Но Бог больше. Вот я тебе говорю, не пытайся. Поэтому Писание говорит нам, не познавай Бога разумом, всем сердцем полагайся на Него. И Он больше. Вот до какого бы ты уровня не дошел, вот как только ты дошел туда, считай, что ты пришел только к одной части, а Он еще больше. Поэтому давайте сегодня порассуждаем, давайте сегодня еще раз примем для себя решение. Если вдруг вы до сих пор думаете, я должен что-то сделать, чтобы Бог все-таки относился ко мне как нужно, давайте еще раз убедимся в том, что ты дитё Его сначала. Ты просто дитё, рожденное от Бога, ребенок, у которого есть много вещей, от которых нужно еще избавляться. Еще многим чему нужно научиться. Еще многие вещи нужно осознать и переосмыслить. И поэтому ты живешь. И Бог не оскорбляется тобой. Не оскорбляется тогда, когда ты делаешь неправильно. Когда ты поступаешь как-то по человеческим меркам невыносимо. И мы говорим, как может быть, он же христианин, и что? Он перестал быть человеком. Понимаете? Иисус вообще не был христианином, он Бог вообще. На всякий случай просто. Все думают, Иисус христианин, он не христианин. Христианами начали называть людей язычники вообще, потому что они видели, как Бог проявлялся. Они говорят, а вы кто? Он говорит, так это Христос. Они говорят, тогда будьте христианами. Нас вообще обозвали христианами, язычники. Мы вообще дети Божьи, мы народ. Мы народ другой, мы дети Божьи, поняли? А для всех остальных мы христиане. А для Бога мы Его дети. Они христиане. Понимаете? Потому что язычник там один умный какой-то сделал, говорит, смотрите, это христиане идут. Маленькие христы. Маленькие христы такие, маленькие. Поэтому если мы сейчас опремся на то, что мы христиане, то есть маленькие христы, то поверьте, нас бы сегодня не назвали. Большинство из нас христианами вообще. Потому что Бог о нас ни с кем не разговаривает, и мы о нем никому не говорим. Понимаете? Это, поэтому давайте сосредоточимся на том, что Иисус. Почему? Потому что каждому из нас надо вырасти. Каждому из нас нужно созреть. Каждому из нас нужно прийти в тот возраст, когда Бог скажет тебе, чего делать. Потому что твой дух с момента, как он родился свыше, уже взрослый. Он уже большой, он уже способен многие вещи делать. Но душа твоя, разум твой, он сопротивляется многим вещам. Поэтому никогда не пытайтесь познать Бога через мозг. Поэтому в Писании говорится о том, что ты должен преуспевать так, как преуспевает душа твоя. Твоя душа должна быть на уровне духа. А для духа нет ничего невозможного. Иисус удивился, когда ему задали вопрос, если можешь, помоги. Помните исцелить этого ребенка, который там одержим был? Иисус посмотрел, в одном из переводов написано, он посмотрел, в смысле, если сможешь? У него вопрос возник, как это, если сможешь? Потому что верующему возможно все. Вот наша душа, где падает, где она она никак не может понять, что тебе возможно все. Тебе возможно жить благословенной жизнью, тебе возможно преуспевать, тебе возможно быть исцеленным, тебе возможно быть в полном порядке. И тебе возможно пройти всякую трудность, которая возникнет перед тобой благодаря любви Господа Иисуса Христа. Тебе возможно все, потому что ты верующий. А не в смысле, ты посмотрел на себя, я не верующий. Кто-то подумал сегодня, если у меня нет, мы часто говорим, и я так говорю, если у тебя есть, нет чего-то, то ты не веришь. И человек сразу говорит, я не верующий. Да не неверующий ты. Ты просто еще не научился пользоваться верой, ты не неверующий. Ты просто еще не понимаешь, как тебе пользоваться тем, что у тебя есть. Понимаете? Вот и все. Если у вас есть автомобиль, у вас маленькие дети, которые не знают, как на нем ездить, то есть автомобиль-то у него есть, он просто не знает, как еще пользоваться. Он вырастет, ты его научишь, и все будет хорошо, правильно? Сядет и поедет.
И хотя ты будешь как родитель переживать первое время, хорошо ли поедет, правильно ли поедет, ту нажмет педаль или ту не нажмет педаль, не попадет ли в аварию и так далее. Но со временем родитель привыкает к тому, что ребенок его ездит на автомобиле. Так и Бог точно так же взращивает нас, чтобы наша душа, соединившись с Духом, могла сказать: нет для меня ничего невозможного. Я буду говорить, и будет так. Потому что сам Бог сказал, что я и Он одно. Если вы не знали никогда, Иоанна, почитайте 17 главу, Иисус молился конкретно. А уж кто, а Иисус ему на молитву ответили. Он-то был верующим, вы согласны с этим? Еще раз, Иисус был верующим? Аминь, слава Богу. То вы как-то так не уверены, кто знает, может и не был. То есть, помолились, мы тоже молимся постоянно, ответа-то нет. Может и он там молился, Бог ему не ответил. Ответил, как только Писание написано, все, чего не попросишь в молитве, будет дано тебе. Иисус как только сказал: пусть они будут со мной, с нами едины так же, как я с тобой. С этого момента каждый рожденный свыше стал един с Отцом, и с Иисусом, и с Духом Святым. Сразу. Но то, что мы сегодня что-то не осознаем, это же не проблема Бога, это наши моменты. Почему я говорю? Я хочу узнать, раз мне так много дано, я хочу так много и знать. Я хочу в этом участвовать. Я хочу участвовать в пробуждении, я хочу участвовать в исцелении, я хочу участвовать в воскрешении мертвых, я хочу участвовать в благословении, я хочу просто в этом участвовать. И для того, чтобы в этом участвовать, мне нужно сосредоточиться только на одном, на моем Господе Иисусе Христе. А не на своей жизни, там, делах и так далее, и тому подобное. Я сосредотачиваюсь на нем и могу видеть, как все меняется. Ну, давайте почитаем. Итак, если вы знаете, был такой пророк Исаия. И давайте откроем Исаия, 1 главу. И просто будем идти, 1 глава, 16 стиха написано. И проведем такой маленький эксперимент. Здесь Бог призывает: придите и рассудим. Но вначале написано: омойтесь, очиститесь, 16 стиха, 1 Исаия. Исаия, 1 глава, 16 стиха. Удалите, это кто-то будет искать сейчас 1 Исаия. Я так уточняю. Но у меня в Библии нет 1 Исаия. Омойте, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих. Перестаньте делать зло. Научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайтесь за вдову. Тогда придите и рассудим, говорит Господь. Если будут грехи ваши, как багряные, как снег, уберу. Если будут красные, как пурпур, как волну убелю. Если захотите и послушаетесь, то будете вкушать блага земли. Если же отречетесь и будете упорствовать, то меч пожрет вас, ибо уста Господни говорят. Итак, друзья мои, давайте разберем вот это местописание немножко. И первый момент, на котором сосредотачиваются сегодня люди, это опять, смотрите, давайте откинем вот этот момент, давайте не будем оскорбляться, давайте не будем обижаться. Если кто-то меня смотрит там, и вам кажется, что вы всегда правильно так делаете, да на здоровье, я ни в коем случае не оскорбляю вас, ни в коем случае не говорю о том, что не нужно делать какие-то правильные или неправильные вещи там. Ни в коем случае. Я просто хочу вам показать определенные вещи. Как поменялся момент, то, что происходило в Ветхом Завете, и перешел в Новый Завет. Итак, омойтесь и очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих, перестаньте делать зло, научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайте за вдову, пока скажем аминь. Итак, любой нормальный человек, здравомыслящий, когда читает эти вещи, первые два стиха, 16 и 17, первое, что приходит ему в голову, это изменить свою жизнь, правильно? Это нормально. Ну, любой здравомыслящий человек, когда ему говорят, надо омыться, очиститься, как минимум, начнет думать, так, надо омыться, очиститься. У нас сразу начинает работать эта мысль. Так, сегодня я кричал там на свою жену. Я не кричал, я просто как пример. Я не кричал сегодня. Сегодня нет. Значит, надо омыться, значит, надо перестать ругать свою жену или кричать на нее. Значит, надо очиститься. Теперь, что это так? И все, что приходит в мысль об очищении, да, то есть, как бы, мы все думаем, так, что у меня там сегодня еще там, что у меня там загрязняет сегодня в доме моем. Там, нашли книжку какую-нибудь там, которую, ну, литературу художественную, нормальную книжку, Тома Сойера, и выкинули в окно. Мало что с этого Тома Сойера можно ожидать, то есть, как бы. Знаете, тоже, надо как очищают, так очищают все. Вот. Поэтому генеральную уборку нужно просто сделать, и все будет хорошо. Дальше, удалите злые деяния ваши от очей моих. И дальше мы думаем, так, что мне еще нужно делать, удалять? Там, кого я там обидел? Там. Ну, в общем, происходит этот процесс.
Мы удаляемся, мы очищаемся, наш мозг начинает кипеть, потому что мы уже не помним, кого обидели, кого не обижали сегодня, что происходило, чего не происходило и так далее. И дальше научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайте за вдову. И здесь начинается момент, так, значит, мы очистились, а здесь я буду учиться делать добро. И вот ты просыпаешься утром, ты идешь на работу, тебе кто-нибудь в маршрутке наступил на ногу, ты понимаешь, что добра ты для него не хочешь, но ты учишься делать добро. Вот. Лицо твое выражает ненависть, а слова твои говорят, ничего, пусть Бог благословит тебя. В уме ты назвал его так, как все о нем ты подумал в этот момент. Вот. Но ты сказал, я ж как бы стараюсь делать добро. И, в общем, вот это все у нас происходит в головах, и у большинства людей мы так живем. Почему? Потому что мы думаем по-человечески, по плоти. Но помышления плотские суть смерть. Ты никогда не изменишься. Так, никогда, если ты не поймешь истину. Итак, в Ветхом Завете это было нормально. Все поправить, принести все жертвы, извиниться перед всем, кем нужно и так далее и тому подобное. В общем, привести все в порядок, как и делали тогда в Ветхом Завете. Но да, я хочу вам прочитать одну историю интересную. Давайте прочитаем, что написано в Евреях, 10 главе. С 1 стиха. Это много здесь я буду читать. Поэтому, прошу прощения, сейчас. Я буду много читать, поэтому в процессе буду комментировать. Итак, мы прочитали 2 первых стиха в Исаии. Там написано о том, что мы должны измениться, исправиться и так далее. Вот что написано в послании к евреям, 10 глава с 1 стиха написано. «Закон имеет тень будущих благ, а не сам образ вещей. Одними и тем же жертвами каждый год, постоянно приносимыми, никогда не может сделать совершенными приходящих с ними». Давайте просто поймем. Тогда приносили жертвы. Сейчас жертвы не приносят. Но поведение, которое ты заставляешь своими силами исправиться и так далее, это те же жертвы, которые ты приносишь постоянно, и постоянно попадаешь в одну и ту же историю. Ты хочешь быть добрым, добрым не становишься. Ты хочешь быть любезным, любезным не становишься. Ты хочешь быть щедрым, щедрым не получается. Ты хочешь прощать, но есть кто-то, кого простить не можешь. И ты изо всех стараешься, это как жертву. Ты перед Богом приносишь, говоришь, Господь, я прощаю его. Я уже простил его. Хотя я его еще ненавижу, но я простил его. И ты слышал, кто-то тебе сказал, ты, главное, прими решение прощать. Я принимаю решение его прощать. И пусть он переедет на другой континент, чтобы я его не видел никогда. Я его прощаю вот так, на расстоянии пусть он идет. Это те же самые жертвы. Дальше написано. Иначе перестали бы приносить их, потому что приносящий жертву, быв очищен однажды, не имели бы нужды никакого сознания грехов. То есть, если бы вы один раз покаявшись или кого-то простили, вы больше к этому никогда не возвращались. Но сколько раз вы вспоминали за последнее время, как кого-то обидели, например. Или вас как обидели. Сколько раз вы каялись, ой, Господи, прости, я его не могу простить. Ой, Господи, прости, я его не могу простить. Я вчера 58 раз каялся, а не могу его простить. Это те же жертвы. Ты приходишь и говоришь, Господь, ну пойми, я хороший, меня можно любить, меня можно. Ну я чуть-чуть как бы не могу простить. Вообще хороший. Ну что ты из одного человека не будешь меня благословлять, смотришь на жизнь, ну не благословляет. Потому что у тебя же не один человек, у тебя там целый список. Кого надо простить и кого не надо. Дальше написано, но жертвами каждого напоминается о грехах. Ибо невозможно, чтобы кровь тельцов и козлов уничтожила грехи. Но невозможно вот это вот псевдопокаяние, чтобы уничтожило все это. Ну невозможно. Понимаете, невозможно вот это, когда ты приходишь и говоришь, Господь, я прощаю его, но на самом деле в сердце своем ты его ненавидишь, лютой ненавистью. Но лицо делаешь такой кирпичом, правильные бровки надвинул на лоб, щечки надул и такой ручки сложил. Кто молится на коленях, это вообще особая благодать. Ты стал на колени и уже весь духовный мир понял, все, этот кается точно. Нет, друзья мои, послушайте, это очень важный момент. Поэтому я хочу, чтобы вы просто поняли это. Вы приняли это. Что если вы будете в состоянии находиться в постоянном изменении себя своими силами, своими возможностями, то вы устанете это делать, и вы так и не изменитесь. Почему? Потому что невозможно измениться человеку. Плоть его не меняется вообще. Поэтому Бог никогда не боролся с плотью. Он привел Иисуса Христа, который умер за наши грехи, и мы, родившись свыше, приняли новый образ, стали новое творение. Древнее все прошло, теперь все новое. Дальше написано. Посему Христос, входя в мир, говорит, жертвы приношений ты не восхотел, но тело уготовил мне, всесожжение жертвы за грех не угодны тебе. Вы слышите, здесь Иисус уже конкретно говорит, ребята, что-то пошло не так.
Что-то пошло не так. Вот со всеми вашими покаяниями, со всеми вот этими вашими приношениями жертв. Что-то пошло не так. Что-то в вашей жизни не так работает. Почему-то нет ответов. Почему-то Бог с вами не разговаривает. Но человек настойчиво продолжает делать одни и те же вещи. Ничего в его жизни не меняется. Он думает, что он недостойный. Он думает, что он неправильный. Он перестает приходить к Богу. Почему люди перестают приходить к Богу? Молиться, разговаривать с Ним, ходить в церковь. Ну, потому что им кажется, что они настолько бессовестные, что Бог их слушать не будет. И они устали исправляться. Просто устали исправляться. Пастор постоянно говорит: покайтесь. Люди уже не знают, в чем каяться. Они уже покаялись за всех, за соседей, за щеночков, за котенков, за всех. В округе уже покаялись, уже везде покаялись. А пастор смотрит и: смиряйтесь, теперь смиряться. Что делать? Смиряйся, брат. И человек идет и думает: что смиряться? Ну что еще сделать? Уже все, не покупай себе новые туфли 5 лет. Но уже не ем я красную икру. Все, перешел на черную. В чем еще смиряться? Понимаете, у нас все вот это смиряйся, брат. А что смиряться? Что нужно сделать? Я не знаю, присесть 20 раз. Как смириться? Что еще нужно сделать? Поклоны бить, у каждого свои предложения. То есть, и каждый, я точно знаю, есть люди, которые обязательно, а рядом с нами есть люди, которые обязательно подскажут, как надо смиряться. Это факт, никуда ты от этого не денешься. Но здесь написано, даже Иисус пришел и говорит: ребята, послушайте, заканчивайте вот эти свои смирения непонятные. Вы понимаете, Он даже не принимает больше ваши жертвы. Он больше не принимает жертвы. И Он говорит: я пришел. Дальше написано. Тогда я сказал: вот иду, как в начале книги написано мне, исполнить волю Твою Божию. Сказал прежде, что ни жертвы, ни приношения, ни всесожжения, ни жертвы за грех, которые приносятся по закону, ты не восхотел и не благоизволил. Он говорит: я пришел заранее, говорю, все, закончилось. Больше вот эти вот ложные поклоны, ложное служение, ложные вот эти моменты. Ты приходишь в церковь, потому что надо приходить в церковь, потому что Бог на тебя обидится. И если что, накажет тебя. Не надо. Не ходи в церковь, с такой мыслью не ходи. Я должен служить. Почему? Потому что если я не буду служить, Бог меня накажет. Да кому ты нужен, чтобы тебя наказывали? Ты до этого никто тебя не наказывает, после этого никто наказывать не будет. Почему? Потому что Богу неинтересно это все. Я уже говорил вам о том, что если мой сын будет со мной вести себя, как он слуга мне, я напрягусь реально. Мне это не понравится. Дальше написано. Потом прибавил: вот иду исполнить волю Твою Божию, отменяя первое, чтобы постановить второе. И он говорит: давайте закончим вот это все. Вот этот вот, весь этот ритуальное движение. Вы когда-нибудь читали в Исаии, он говорит, какой пост я избрал себе? И там никак не написано о том, что перестань жрать. Там написано: накорми, благослови, прости, дай и так далее. И когда, помните, Иисус изгнал беса из ребенка, то есть, потом говорит, эти изгоняются постом и молитвой, помните? И у меня был один вопрос, то есть я говорю: Господь, я не могу понять одну вещь. Когда Он постился? Вот когда Иисус постился? Вот когда Иисус постился? Тут не написано, Иисус говорит: я не ем 3 дня. Вот после того, как я 3 дня не ел, теперь я могу изгнать беса. Там не написано: я долго думал. Пока не открыл Бог мне это местописание из Исаия о посте и сказал: мой Иисус был всегда в посте. Потому что Он всегда прощал, Он всегда миловал, Он всегда отдавал, Он всегда поддерживал, Он всегда укреплял. И поэтому в Его жизни все было: и исцеление, и освобождение, и благословение. Быть в посте – это быть просто в любви Божьей к себе и к другим. Это избрать просто, избрать быть хорошим, то есть любящим. Дальше мы про это движем, дальше написано. По сей-то воле освящены мы единократным приношением тела Иисуса Христа. Слышите? По сей. Та воля освящены мы. Кто-то скажи: мы это я. Освящен приношением тела Иисуса Христа. Я освящен одним приношением. Я стал хорошим. Не потому, что я в церковь прихожу уже 20 лет. Одним приношением, задолго до того, как я пришел в церковь в первый раз, я уже стал для него потенциально хорошим. И как только я родился, а родиться я мог только тогда, когда любовь проявляется, потому что между мужчиной и женщиной, перед тем, как родится дитё, обычно происходит любовь. И потом приходит плоть. Сначала удовольствие, а потом плод. Так и Бог, Он получил удовольствие от того, что однажды я могу родиться от Него. И Он ждал этого дня. И в день рождения, когда я родился, на землю Бог сказал: вот этот парень родится в 90-м году для меня.
И он будет моим сыном возлюбленным. И я принесу в его жизнь раз и навсегда то оправдание, которое для него приготовил мой сын. Дальше написано: и всякий священник, где ежедневно стоит в служении, и многократно приносят одни и те же жертвы, которые никогда не могут истребить грехов. Он же, принеся одну жертву за грехи, навсегда воссел одесную Бога, ожидая затем, доколе враги его будут положены в подножие ног его. Ибо одним приношением, будьте очень внимательны, нам всегда сделал совершенными освящаемых. Одним приношением навсегда сделал. Понимаете? Одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. Понимаете, что написано в Исаии, в 1 главе мы говорим? Он говорит: давайте, откажитесь от грехов, откажитесь от исправьтесь, исправьтесь. А он говорит здесь, в Новом Завете, он говорит: как это сделать? Сделайте просто, примите Христа, и вы станете святыми. Тогда приходите ко мне и рассудим. Мы об этом еще поговорим сейчас. Ибо одним приношением навсегда сделал совершенным и священным. О нем свидетельствует нам и Дух Святой, ибо сказано: вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь. Вложу законы мои в сердца их, и в мысли их напишу их. Будьте очень внимательны. Кто здесь говорит: я вложу завет? Саша Соловьев. Проповедник благодати. Какой-то апостол, какой-то там человек, который встал и объявил вот так правильно. Здесь написано, говорит: вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь. Вложу законы мои в сердца их, и в мыслях напишу их. И грехов их, и беззаконий их не вспомяну более никогда. Ни грехов, ни беззаконий. Это говорит Господь, не Саша Соловьев сказал: дайте, все грехи простили. И Саша Соловьеву сразу вопрос задает: так что теперь можно грешить? Нет, так мы умерли для греха. Ну, мы не знаем, умерли ли вы. Да, то есть, потому что вопрос сразу: мы видим, что ты делаешь что-то не так. Причем это ж только в ваших мыслях все не так. Откуда вы знаете, что я делаю не так? Вы настолько знаете Писание, что можете определить меня. Сомневаюсь я. Это просто в вашей моральной планке нет меня там. Понимаете? Я могу быть либо над ней уже, а вы говорите: да нет. Либо внизу еще говорит: да нет, ты еще не достоин. Но здесь написано, а дальше написано: где прощение грехов, не нужно приношение за них. Где прощение грехов у нас? Все такие сидят, вопрос: где же это прощение грехов? Вы что, не поняли? В нас прощение грехов. Вот во мне есть прощение грехов. Смотрит на меня Бог, говорит: и все, нормальный. Кто-то говорит: ага, можно подумать. Бог говорит: нормальный. Нормальный, понимаете, нормальный, потому что прижило прощение. А прощение было связано не с моим поведением, а с поведением Иисуса Христа. Я принял это прощение, и я родился свыше, как новое творение. И древнее все прошло, теперь все новое. Я, как новое творение, не могу совершать никакого греха. Спасибо, Юля. Видать, ноту сегодня какую-то не ту брала, и думаю, это оправдаюсь заранее. Дальше написано: итак, братья, имея дерзновение входить во святилище посредством крови Иисуса Христа, путем новым и живым. В присутствие Божие можно войти только посредством крови Иисуса Христа. Только посредством крови Иисуса Христа. Вы понимаете? Туда никто вот так просто не запрется. Я пришел со своими, знаете, медалями, подушечки, медали переносят, такой раз. Я спас 28 человек, я принес 10 тысяч пожертвований и та-ля-ля-ля. Вот с этими подушечками. Ты пришел, Бог посмотрел на тебя: кто это? И рядом: как кто? Я ветеран боев за праведность, отчаянно борящийся за грехом, я победивший грех, я солдат, я там капитан, я апостол, я пророк межгалактический. Я кто угодно, вот медали мои, вот погоны мои. Знаете, я в армии служил. У нас дембеля, когда уходили, делали погоны прямо там. У генералов таких нет, таких аксельбанты, вот это, такое все, вот он идет, дембель, весь наряженный такой. Да, это было потрясающе. Меня мама забрала с армии, чтобы я вот таким не пришел, чтобы мы не подумали, что сын сошел с ума. Она приехала, говорит: давай одевайся в нормальную гражданку, садись в машину, поехали домой. А вот ты едешь в поезде, поняли, да, то есть, это же в поезд ты зашел такой. Это же вы не знаете, как дембеля едут домой, какие они выходят после этого поезда. Ну, кто знает, тот молодец, да. Пилот сказал так, аксельбант уже непонятно где. Понимаете?
Я в отпуск раз ехал. Проснулся, у меня носков нету. А холодно на улице, зимой ехал. А мы сели, я начал рассказывать про армию, потом ничего не помню. Вот. А утром люди проснулись, а тебе домой. Домой. А где я? И я без носков, в ботиночках такой, пошел. Я же в отпуск. Снег таял вокруг меня просто от моего дыхания. Если бы рядом кто-то шел с сигаретой, мы бы взорвались оба, однозначно. Понимаете? То есть это важно понимать. И Бог говорит: Саша, я простил тебя, тебя нет этого больше. То есть я себе, если говорю о том, каким я был, я говорю о том, что этот парень, который был раньше, пьяницей там и так далее, он умер, его нет. Это так, воспоминание о тяжелых днях жизни. Теперь есть новое творение. Но мне кто-то скажет: так тебе же уже 50 лет, ты не можешь вычеркнуть из своей жизни 30 лет, которые ты жил без Господа. Я не могу, а Бог вычеркнул. А он говорит: я не помню. Я прихожу, говорю: Господи, прости, я раньше так бухал. А он такой: в смысле? Когда успел? Ну тогда, прости меня. Понимаете? На небесах зависает получасовая тишина. Вот там тоже, видать, кто-то покаялся, и там на полчаса на небе была тишина. Все начали активно думать: когда. Бог говорит: ангелы, я не понял. Никто найти не может записи на небе. Когда я пил, когда я делал неправильные вещи. Никто, нет их, нет. Они уничтожены, когда их прибили ко Христу, рукописание обо мне. Все, их прибили и забыли обо мне. И начали писать новую жизнь. Хороший, приятный, молодой человек, любящий свою жену, детей. Жену спросил: ага, сейчас он. Бог говорит: не, любит. Аминь. Дальше написано: итак, братья, имеем дерзновение ходить во святилище посредством крови Иисуса Христа, путем новым и живым, который Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоть свою. И имея великого священника над Домом Божьим, да приступаем с искренним сердцем и с полной верой, краплением очистив сердца от порочной совести и омыв тело водою чистою. И будем держаться исповедания упования неуклонно, ибо верен обещавший. Я держусь верно исповедания, что мой Бог простил мне все грехи. Там на кресте меня оправдали, там на кресте меня очистили. Там на кресте произошло, все произошло. И сегодня я новое творение во Христе Иисусе. И даже если я сегодня, как новое творение, еще делами видимыми не совсем соответствую, я уже говорю: я расту, я учусь принимать благодать от Господа, я учусь жить в праведности и так далее. Итак, для меня сегодня становится важным момент, один важный момент. Какой? Сейчас я уже могу приходить к Богу и порассуждать с Ним. Что такое рассуждение с Господом? Когда вы молитесь. Когда вы молитесь, вот как я рассуждаю с Господом. Я прихожу и говорю: Отец, спасибо тебе, Папа, за то, что Иисус Христос сделал для меня. Я теперь могу прийти к тебе. Я могу с тобой говорить, я могу просить тебя во всякое время, во всякий день. Мне открыто небо, потому что я праведник в Иисусе. Давай порассуждаем, Отец, почему сегодня у меня не происходит каких-то вещей. И он говорит: да не вопрос, порассуждаем. Саша, ты не веришь в это. И вот это для тебя не веришь. И вот это ты делаешь неправильно. Не в смысле ты делаешь дела неправильно. И здесь ты не веришь. Ты не веришь в то, что я простил тебя. Ты не веришь в то, что я могу дать тебе это. Ты не веришь в то, что небеса намного богаче, чем земля. И поэтому ты думаешь: я родился в Украине, за что мне такое проклятие? Нас на небо в Украине, с Украины надо брать сразу, без покаяния. Тут родился и уже сразу на небесах. Ну так а что ж? Ты как просто интернет почитаешь, но хуже места клоака просто. Тут родился и сразу надо на небеса забирать. И вообще сразу. Это и сразу. Понимаете, когда я в армию пришел, мы были из Кировограда, и там как-то было пару призывов таких с Кировограда. Приезжали какие-то такие отбитые там парни. И мы пришли, нас спросили: мы откуда? Мы из Кировограда. Нас сразу в отдельную графу внесли. И сразу поместили в определенное место. То есть: вот тут будете служить. А почему? Да тут все равно залетчики. Зачем нас потом оттуда сюда переводить? Мы еще ничего не сделали. Вот точно так же и я никогда ничего не сделал доброго. Бог пришел ко мне, взял меня и перевел меня в то место, где со мной теперь все будет в полном порядке. Итак, смотрите, он говорит:
Итак, мы сейчас поняли, мы хорошие не потому, что мы научились прощать и так далее, а потому, что мы приняли Иисуса Христа. И теперь мы способны и прощать, и любить, и миловать, и помогать, и так дальше. И теперь он говорит, тогда придите и рассудим, говорит Господь. Если будут грехи ваши, как багряные, как снег убелю. Если будут красны, как пурпур, как волну убелю. Итак, почему? Иисус. Теперь я прихожу к Нему, и когда Он видит, что я иду с каким-то багажом, я даже не понял, что это сделал неправильно. Но я иду к Нему в Иисусе Христе, Он убеляет мой грех. Он делает его для себя невидимым. Он продолжает знать, что я все равно поступлю еще и неправильно много раз, но Он продолжает убелять. Он говорит, я рассуждаю о том, что если ты веришь в моего Сына, то тогда мне нет никакого повода для того, чтобы ставить тебя в положение грешника. Я убеляю твой грех, я убираю твой грех от тебя. Я сам это делаю. Я сам это делаю. А теперь смотрите. Мы все здесь хотим жить хорошо, правда? Ну, все здесь на земле хотят жить хорошо. Потому что жить хорошо еще лучше. Да? То есть жить хорошо, а хорошо жить еще лучше. Мы же знаем, это аксиома, как бы, это правило нашей жизни, особенно в постсоветском пространстве. Никто никогда не забудет эту бочку с пивом, этих 3 кадров, которые говорят, жить хорошо, а хорошо жить еще лучше. И вот Бог говорит, итак, ребята, поразмыслите над тем, что сделал Иисус. Вы поразмыслили? Молодцы. Теперь придите ко мне, мы приходим к Нему, и если на этом пути у нас есть еще какие-то вещи, которые нам мешают, Он сам это удаляет от нас. И дальше Он говорит, если захотите и послушайтесь, то будете вкушать благо земли. Итак, он говорит, если захотите и послушайтесь в то, и примете то, что сделал Иисус для вас, вы примете свое оправдание, вы примете прощение, вы примете понимание того, что в духе, вы новое творение, вы придете ко мне, я доведу вас до совершенства. Писание говорит, ибо однажды начав в нас доброе дело, ко дню прихода Иисуса Христа Он совершит полностью. Вот здесь написано об этом. Придете, мы порассуждаем, и все, что нужно поубирать, поубираем вас. И если вы захотите поверить в Иисуса Христа и придете ко мне, то будете вкушать блага земли. Смотрите, Бог не говорит, что здесь мы должны отмучаться. Вот отмучаетесь здесь, потом пойдете на небо и будете блага земли вкушать. Я же не сумасшедший, прося у него 123 года жизни. Я не сумасшедший. Если бы здесь было так плохо, как нам говорят по телевизору, в интернете, и иногда братья, которые проповедуют, то здесь делать нечего. Я бы сразу пошел к Богу куда-нибудь приблизительно, не знаю, куда-нибудь, кому-нибудь пошел бы, заразился чем-нибудь и умер бы, чтобы долго не мучился. Но я хочу здесь пожить. Мало того, в последнее время я, правду, задумался о том, что можно дождаться времени, когда Господь придет, и мне не надо умирать, я пойду с Ним в встретение с Господом. Кто-то скажет, так а если Он придет через 500 лет, ну, значит, 500 лет. Господь, даже 500 лет хочу пожить. Все такие, Бог же сказал 120 лет. Да, но Он одному кадру сказал, Петру, например, за Иоанном, говорит, тебе какое дело? А может, я хочу, чтобы он жил всегда. Ты о себе думай. Не надо думать о Соловьеве, который собрался жить тут вечно. Что ты обо мне думаешь? Тебе не надо обо мне ни о чем думать, ты о себе думай. Что ты обо мне думаешь? Ну, мы посмотрим. Я же говорю, у нас долгожитель будет, самый больше долгожить будет Пашина мама. Она сказала, я хочу побачить, как вы проживете 123 года. Так она уже собралась 170 с лишним жить. Понимаете, может, мама обрадуется, скажи, он перехотел умирать и в 123. То есть нас будет 2 человека, кто не умрет. Валик, Пашина мама и я. Не, Инку надо тоже будет научить, чтобы не умирала. А то какой смысл мне тут на земле без нее. Итак, если захотим и послушаемся, то будем вкушать блага земли. А дальше смотрите. А если же отречетесь и будете упорствовать, то меч пожрет вас. И вот вам ответ, почему приходят болезни. Они не от Бога приходят. Вот почему приходят разрушения. Они не от Бога приходят. А потому что люди не хотят слышать того, что прощены, исцелены, благословлены через жертву Иисуса Христа, что грехи убелены и так далее. И враг приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Он пришел и просто попирает нас руками, ногами, бьет нас. И говорит еще, что это Бог сделал, потому что ты же не послушен Ему, морда. Но это ложь. Бог просто говорит, если ты не захочешь уповать на Иисуса, если ты не будешь приходить ко мне, то враг доберется до тебя. И меч пожрет тебя. Пожрет, потому что Писание говорит, что раскаленные стрелы лукаво будут в нас лететь, и нас будут продолжать обманывать, что ты недостойный, что ты неправильный, что Бог еще что-то там не доделал в твоей жизни. Он все нарисовал, понимаешь, не нарисовал тебе правильное поведение. В Фейсбуке я выложил, вот Бог
Вот какой он все-таки прекрасный. Я в Фейсбуке выложил такую картинку, там в России одна девочка, когда ее на уроке спросили, какой самый главный в организме этот, как его, элемент, она сказала, Бог. Учитель сказал, ага, понятно, 2. И поставила в этом, у них, оказывается, там есть такой интернете, такой интернетный журнал, и только учитель может зайти туда и исправить оценку. Она поставила туда 2. Вечером она снова проверяла этот журнал и увидела, что этой девочке стоит 5. Она не поняла и решила исправить это на 2. И не смогла. Знания информатики и всех, кто рядом с ней стоял, не хватило, чтобы исправить 2 на 5. На следующий день она пришла в школу и сказала, я думаю, это чудо. Даже так люди спасаются. Потому что кто-то сказал, что самый главный элемент во мне – это Бог. А теперь вопрос, какой самый главный элемент в тебе? Если не Бог, ну тогда что? Понимаете? Тогда вопрос, если во мне главный элемент Бог, то как Бог мне скажет, ой-ой-ой, Саша, ты мне не нравишься? Если во мне Бог, я уже ему понравился, он говорит, неудобно в тебе жить, Санек. А ну-ка, я тут поселюсь тебе, вот я поселюсь в твою кровь, она не будет болеть, вот я поселюсь в твое сердце, оно будет крепким, и вот я поселюсь в твой мозг, оно будет всегда нормально работать. И все у тебя будет хорошо. Почему? Ну, потому что ты захотел и послушался. Я хочу знать Христа. И я хочу быть Ему послушным. А чтобы быть Христу послушным, это нужно просто принять Его волю о тебе. И Писание говорит, смирись под крепкую руку, вознесет тебя в свое время. Господь, я смиряюсь, возноси. Все. Предай все пути свои Ему, и Он совершит. Господь, да пожалуйста, на здоровье. Пожалуйста, корми меня, пои меня, давай мне деньги зарабатывать, дай мне обеспечение, дай мне все. Почему? Потому что сегодня я прихожу к твоему Богу пожертвовать благодаря крови Иисуса. Я не прихожу туда, как приходили раньше. Все исправил, привел овечку, застрелили эту овечку, принесли ее в жертву и так далее, на годы избавлен. Нет, теперь я постоянно чистый. Даже если я случайно сегодня кого-то обидел, не дай Бог, там, чего-то кому-то лишнее сказал, если я уже успел это сделать, Бог этого не помнит. Он даже не рассматривает это. Я только себе, своей совести. Моя совесть сразу говорит, а ты же говорил, что ты праведный. А я говорю, прости меня, Господи. Совесть рот закрыла. Видишь, покаялся. Все, иди гуляй. Но Бог ко мне не меняет свое отношение. Вообще. Я все так же сын возлюбленный. Недавно в одной проповеди услышал, он говорит, вы понимаете, когда мы родились свыше, мы стали детьми возлюбленными. И вот ты хороший, Бог любит тебя, как сына возлюбленного. И вдруг ты решил ограбить банк. И ты его ограбил, как сын возлюбленный. А потом сидишь в тюрьме, как сын возлюбленный. Но ты так и остался сыном возлюбленным. Хотя с небольшим отклонением. Потому что ты решил, что можно ограбить банк. Понимаете? Поэтому если вдруг кто-то собрался сегодня, не молитесь, Бог не благословляет это. Благослови, чтобы меня не узнали, чтобы камеры не работали, чтобы деньги отдали сразу, и пусть в этом банке сегодня будет самая большая выручка. Не молитесь так, Бог не поддерживает это. Он как бы против. Вон сестры уже снимают план, хотели сегодня, видать. Мама говорит, сегодня на дело не пойдем. Ладно. Понимаете, насколько это прекрасно, что Бог с нами? Понимаете? Порассуждайте, придите к Нему и порассуждайте. Скажите, Отец, я хочу порассуждать с тобой. И неужели это правда, что Иисус такое сделал для меня? И Бог тебе скажет, да. Неужели действительно ты настолько сильно любишь нас, что ты нам простил все грехи? И Он скажет, да. Порассуждайте с Ним. Порассуждайте с Ним. И тогда ты будешь вкушать блага земли. И я знаю, что здесь сидят люди, которые хотят жить на этой земле нормально. Но как минимум хотят этого для своих детей. Как минимум для своих детей. Потому что я не знаю ни одного нормального родителя, который живет плохо, и потом думает, а вы будете жить еще хуже. Я все сделаю, чтобы вы жили еще хуже. И перед тем, как умру, хату спалю. Чтобы вы жили на улице. И паспорта ваши. Понимаете? Потому что все нормальные родители хотят доброго своих детей. Поэтому я верю в то, что мой Господь позвал меня порассуждать, и я сегодня вместе с вами рассуждаю. Я говорю, ребята, давайте рассуждать правильно.
То, что сделал Иисус Христос, это нельзя отменить. Я прекрасно понимаю, что в наших жизнях сегодня не все так, как должно быть. Я прекрасно понимаю, что в нашей жизни не все еще слаживается, как нам кажется, должно быть слаживаться. Но никто не запрещает нам продолжать верить, уповать на Господа, молиться Его и провозглашать свою жизнь добрая. Просто говорить нормально: я буду благословен, моя семья будет в полном порядке, моя жизнь устроена, Бог помогает мне, ангелы всегда за мной. Кто об этом говорит сегодня? Сколько людей сегодня каждый день провозглашают это? Тетя Вера, кроме вас, я знаю за вас все. Вот. Понимаете? Кто? Мы все просыпаемся и говорим: опять на работу. Опять вот это вот. Сколько можно? Кроме дня зарплаты. Этот день мы еще как-то можем терпеть. Сегодня день зарплаты. Ну ладно, схожу на работу. Мы ненавидим начальников и продолжаем ходить на эту работу. Зачем? У меня вопрос всегда возникает: зачем? Ты же ненавидишь начальника. А начальникам надо что? Благословлять. А теперь смотрите, ты идешь на работу и сознательно грешишь, ненавидя своего начальника, которого нужно благословлять. А ты продолжаешь жить и говорит: вот меня Бог благословил. За что это так тебя? Бог благословил, когда ты ненавидишь начальника и ходишь на работу. Ты же лукавишь со всех сторон. А потому что Иисус Христос сделал тебя праведным раз и навсегда. Просто тебе включает мозги и говорит: алло, очнись. Верующему возможно все. Если ты мечтал рисовать картины, рисуй картины. А не как один человек сказал: я буду рисовать картины. Я говорю: рисуй картины, ты так классно рисуешь. Он говорит: а что я буду есть? Я на него посмотрел, говорю: так картины бывают, дорого продаются. Только после смерти художника. Ну так мы убьем, ты отдашь картины, мы тебя убьем, и все нормально, мы разбогатеем, как минимум мы. Сделай хоть что-нибудь доброе в этой жизни, понимаете? Люди отказываются только по одной причине. Они не верят в то, что сделал Иисус. Они не верят в то, что Бог их принял. Они не верят, что могут наслаждаться благами земли. Они продолжают настойчиво заниматься чем угодно, но не своим призванием. И кого Бог призвал, тех предопределил быть детьми Божьими. Вы благословенны. И все ваши ошибки стираются автоматически. А ради совести, которая внутри вас может орать: дайте мне этого грешника на растерзание. Скажите: Отец, прошу тебя, прости меня. Потому что знаю, что ты давно меня простил. Тебе совесть, говорю, замолкни. И это написано в Библии. Помните, Иисус пришел к могиле Лазаря и говорит: Господи, я знаю, ты слышишь меня всегда, но ради них, ради совести, я говорю: ладно, я покаюсь. И я говорю: прости меня, Господи, я осознаю, совесть моя замолкает, и тогда я говорю: воскресни, Лазарь. И Лазарь становится жив. Ну что, помолимся? Отец Небесный, спасибо Тебе за благодать, спасибо Тебе за милость, спасибо за то, что могли сегодня порассуждать, спасибо Тебе за благоволение Твое. Мы любим Тебя, мы доверяемся Тебе, мы уповаем на Тебя. Вся наша жизнь зависит от Тебя, вся наша жизнь полна Твоим присутствием и Твоей благостью. И мы доверяемся Тебе во всем и превозносим Тебя во имя Иисуса Христа. Да прославится имя Твое во всем и в нашей жизни особенно. Аминь. Давайте воздадим славу Богу.